Привет всем! Это, короче, рекламный ролик лекарства под названием муфлоцефал. Фу, не. Имцлифуфол. Фуфлоимбицил. Фу, блин, лекарство все время так называют. Флуимуцил. Во, флуимуцил, надо запомнить. Короче, все началось в кино. Сидим это мы с Хрюнделем. Ой, подождите. Можно потише так? Тихо. Чего я могу поделать-то? Во всех инерциальных системах отчета скорость света в вакууме скорость света в вакууме является... Скорость света в вакууме... Я бы порекомендовал кому-то проваливать из аудитории со скоростью света. А сейчас мы сыграем самую лучшую нашу песню. Ой, пардон. Еще раз, пожалуйста. Ой, ну нафиг. Пожалуйста, что вам? Чего? Что? Апельсины? Или лимоны? Говорю я вам. Ой. Хрюндель, иди сюда сексом заниматься. Ну чё, Масянь, ну давай. Давай, чего ты? Ой, не могу. Ну, Масянь, ну чё ты? Ну, блин, чё за облом-то? Ой, какой там секс нафиг? Ой. Так, все надоело, я пошел в аптеку. Короче, надоело мне смотреть, как ты мучаешься. На вот тебе. Флуимуцил. От кашля. Принимай. По одной таблетке в день. Понятно? Понятно, говорю? Ну чё, Масянь, прошло все? Ага. Точно прошло? Ага. А ну-ка спой что-нибудь. И верит два медведя. Хватит. Верю. Флуимуцил все-таки штука надежная. Представляю вам нового начальника вашего отдела. Это Аллочка, девушка с большими способностями. А чё это все раскашлялись? А ну-ка все быстро скинулись на ящик флуимуцила. Флуимуцил. Во, флуимуцил, надо запомнить.